Мам, послушай, я выхожу замуж. Подожди, дорогая, не плачь. Я сейчас расскажу о важном, но ты, конечно, лучше присядь. Мне почти 23, и я счастлива. Мне впервые грустить не хочется. Меня любят, мам, и это прекрасно. Я люблю и верю, что это не кончится. Помнишь все те мои дни ненастные, слезы, горе, которые по колено? Вот теперь я действительно счастлива. Горя нет, я его одолела. Говорят, мамы тяжело сыновей отпускают. Я всегда же была пацанкой. Но не плачь ты, моя родная. Я люблю тебя, мам, твоя хулиганка. Первое, что ты тогда сказала: как же так, Донь, ведь ты еще маленькая. Я всегда с тобой, моя мама. Ты, пожалуйста, не забывай это.